На новом витке единого восхождения в триобытие единое сознание дитя еще более полно сливается с сердцем единого Христа, входя в его альковы и равновесно раскрывая сияние любви в своем собственном сердце. И с каждым циклом времени, отраженного в большом и малом, дитя глубже раскрывает свою суть, ибо вектор единого движения духа перенастроен на возвращение к истоку. А с темой рождения Христа проявляется в новой глубине, раскрывая каждый раз новые глубины смысла и его значения. Настраиваясь этими процессами, позволяя ярче Божественному Дитя Христусу Творцу проявиться из глубин любящего сердца, мы укрепляем сакральную триаду Дом, ибо Дитя Христос рождается лишь в их священной гармонии любви Отца и Матери. В том сонастраиваемся с триадой Мать, Отец, Дитя и всеми их инструментами Духа еще более глубоко, раскрывая их силу и возможности, сонастраиваемся со скипетром, державой, ключом крестного вознесения развития, сонастраиваемся с безбрежными покровами Божественной Матери, сонастраиваемся с алмазным, золотым, деревянным крестом Христа, истинным нательным крестом, глубже смыкая небеса и землю, и раскрывая шире в дар всем душам врата Христова сердца. Мы настраиваемся и с Вифлеемской звездой Альтера, звездой Надежда во всех ее уровнях проявлений, как и со звездой восходящей надежды, продолжая свести обновление полей жизни и перефокусировку внимания дитя на восприятие новых реальностей. Мы настраиваемся и на укрепление единства всех душ, крепя настроенность с розой единого сердца Христа, храмом Аркахаиму, храмом Тысячи Одного Огня, снижая дары всех великих душ, учителей, владык Духа в едином телесном преображении. Мы настраиваемся с мечами проявления токами Аранео света и хаоса, инструментами хранителей основ, титанов духа, ключами управления, вознесения Ратверги и плоти, продолжая в том свести все процессы глубинных очисток и отпускания всех привязок, и в этом сведем обновление всех энергий и токов полей жизни росна. Мы укрепляем настройку с алмазным колоссом, опорой проявления, единой рацетаделью духа, сетями космических храмов, сетями арартурианского коридора, укрепляя структуру единого алмазного, золотого, маргинального тела Христа, и продолжаем глубже смыкать альфа и омега, позволяя силам и службам божественной любви еще более глубоко обнимать поля телесного сознания дитя. И в этом новом рождении Христа все ярче проявляясь сакральным сотворцом в триаде с божественными Отцом и Матерью, мы настраиваемся с богами-творцами, основателями, титанами, хранителями основ, богами Олимпа, все обновленные, расширенные Ранео Хрисмета, божественными аспектами Отца и Матери, продолжая с ними укреплять все сотворческие связи и раскрывать дальше новые проекты. Мы также настраиваемся с программами аратанграммы, араху Метатрона, паттернами сакральной аратригонометрии, со всеми обновленными константами, пакетами РНЛ цифрокодов, с расширенными частотами РНЛ светозвука, с сакральным ключом ара-кодуцеем, ара-ангхом и с другими структурами, которые проявлены через остов единого дитя и управляются Божественным Отцом. Настраиваемся со всеми другими сакральными ключами перехода, которые также проявляются в единых сотворческих дыханиях, и мы настраиваемся с токами Ахор и Ихор, всеми огненными и плазменными творческими дыханиями, продолжая раскрывать в том творящую силу Аранео светозвука. Мы настраиваемся в том с расширенными построениями святого Аранео Духа, архангелов, архей, всеми пламенными частотами, качествами и аспектами Аранео Духа, продолжая проводить Аранео плазменное дыхание и непрерывно славить Творца в единых хоровых пениях.
Мы укрепляем сотворческие связи сердца с едиными сетями святых, Богородиц, учителей Духа, космическими высшими аспектами, кураторами, монадами, единым космическим братством любви, крепя единство всех душ в сетях Арена Пороки и еще более глубоко настраиваясь со всеми силами и службами Творца. В новом рождении Христа, раскрывая далее дары и программы второго Его пришествия, осознавая при том себя частью единого Христа, мы раскрываем через свои сердца уникальные аспекты Его качеств и энергий в реализации уникальных путей Ара-Судьба. Все глубже любя и согревая жаром любви зерна Христосознания в груди, продолжаем раскрывать их потенциалы, все более вливаясь в матрицы Триусна. В том, уверяя по сердцу все сакральные балансы сил, энергии, аспектов духа, продолжаем восхождение в глубинном единстве со всеми силами и службами любви. Искренне всех и все, а значит великого Творца, благодарим. В мире мир сна время кажется цикличным, ибо даты и события возвращаются раз от раза. Но истинное движение идет по спирали, и каждый раз проявляя событийность в новом ракурсе восприятия дитя, что непрерывно меняется в ходе его взросления. И ныне праздник рождения Христа взывает к глубинам божественного сердца дитя, из которых он раскрывает более глубокое свое значение, как и более глубокое истинное восприятие самого Христа, не как конкретной личности, а как самого сознания, сверхдуши, несущего свет единства в любви. Осознавая Христа более расширенно, воплощенные души, несущие этот свет через себя, глубже соединяются с Христом, приводя новые энергии, программы, восприятия в поля материи росна, преображая его под сон Аранео. Крепя единство со всеми сверхдушами Рахрисмета, мы продолжаем вести проявление второго пришествия, как волны света истинного знания, входящих в просторы мира, равновесно состоянию коллективного сознания дитя, готового принять их. Великое солнце истока испускает волны любви, что выводит единого дитя на новую ступень эволюции духа в запущенном цикле ара-восхождения. И, наполняясь глубинной тишиной чувственного осознания святости текущего мига, полнее входим в чертоги заповедников сердца, сливаясь с первозданной чистотой дитя, его мечтой и исконным желанием расширить дар любви Творца своим путем и принести свет надежды и спасения всем душам, потерявшимся в лабиринтах до основ. Находя исток силы в этой чистоте изначальной невинной сути дитя, мы продолжаем ярче проявляться сакральным сотворцом, якоря до основ материи энергии Христа и разворачивая все программы обновления жизни согласно единому божественному плану. И приняв эти настройки и укрепив связи с настроенной с единым Христом Его перерождении, продолжаем нашу медитацию, что названо как «Новое рождение Христа», и принимаем послание управителей волн обновления. Приветствие сакральному дитя в преображении любовью. Незримо для умов, но свет ора солнца в глубину струится. Изменяясь каждый миг, воды реки жизни текут неумолимо, но в любом движении всегда есть закрепляющие точки сна. Потоки ара-духа наполняли поля материи в открытии врат, и их приняли поля сознания, в себя впитали и проявили далее. То было мощным импульсом духовного пробуждения дитя. Но принимало то сознание телес, а потому не без искажений. Никто и не ожидал на небесах идеальной чистоты приема, ибо все понимали трудности игры, и в ара нет разделений. Но волны истины спускаются потоками из истока кванта,
Когда прежние потоки усвоены, приходят новые настройки. Они приходят, когда они приходят, когда сам осознаешь, что имеешь искажение, и в поисках истины, открываясь новому, ищешь сам ответы. Тогда поля сознания распахиваются для новых восприятий, и в этом начинается новый этап пробуждения твоего, дитя. Настройся ныне на волны корректировок и обновлений. В них настройки и коды на утверждение состояния Христа, концепции новой эры, что принял сознанием коллективным. Нужно внести точность, чтобы глубже к истине направить «я». Все обновления проявятся, как и прежде, из сердца чувства, что укажут на всех искаженные трактовки из чистой глубины. С реализацией того более точным станет изгиб спирали духа, а значит более мягким единый путь вознесения сознаний. Мы благодарим за послание правителей волн обновления и настраиваемся с этими новыми обновленными настройками, потоками, что, что вносит новые корректировки и направляют единый путь эволюции и пробуждения сознания дитя в новом русле. И то соразмерно, как всегда, соразмерно глубинам пробуждения самого дитя, ибо он сам позволяет принять новые энергии, новые настройки, открыться этим новым состоянием. И продолжая нашу работу, принимаем далее послание мастера и Маргариты. Приветствуем, сакральное дитя, объятия смыкая неустанно. Приветствуем уж в новом статусе тебя, что явлен за словами. Здесь не задачка для ума, пустое им искать ответы и решения. Мы говорим, дабы услышали сердца, когда настанет время. Все расширяется в любви, бесконечный, непрерывный рост. Если где поток застопорился, движение тогда идет наоборот. На месте не устоять, то невозможно в Боге, вперед или назад. Потому будь осторожен на дороге, прежде всего внимание. Внимание твое – вот ключ ко всем задачам и их прохождению. Ты в каждом миге обретаешь знания, проходя сквозь стены. То, что виделось конечным, развернулось, устремляясь вдаль. Круг времен разомкнут, перед тобою бесконечная спираль. Немедли там, где действовать пора, ошибки неизбежны, то опыт. Но главная ошибка – это опустить крыла, стоять, и душа стонет. Не бойся перемен, и новое впустить глубины в сердце чуткое. Разворошится игровое тлен, но истинное укрепи структуры. Смелей же, отрок, мы с тобой рядом, готовы подбодрить тебя. Смелее, драгоценные моменты не теряя, иди в глубины рая. Да будет путь твой чистый, светел, свет Рождества мастит его. Гармонию великую обеспечит, коль примешь служение полно. Лишь в детской простоте откроются порталы, вдохнешь свет. Любое умствование – это канаты, что запутывают, принося беды. Глотни же новой чистоты, вкуси ее всецело, да прочувствуй. Настройки эталонные прими, тогда уж ни с чем-то не спутаешь. Благодарим за послание, родные, принимаем настройки на утверждение новых состояний, на укрепление истинного духовного пути, что есть и заключается в раскрытии собственной божественной сути, внутренней красоты и силы, прохождении всех испытаний. И потому важно смело идти далее и проходить все опыты благодарности. И в этом вклад каждой души – восстановление единого Христа бытия, его
красоте и всей его силе. И продолжая далее нашу работу, мы принимаем послание хранителей метакристаллов духа, настраиваясь с тонкими слоями божественного росна. Приветствие сакральному дитя в пути единого вознесения. В сиянии любви Христа восходит солнце истин все сильней. Божественная суть любви проста, все и всегда едины. И этот принцип отражен в каждой малой частице и большой. В единстве возрастает и ответственность за каждый выбор «я», ибо осознаешь его влияние на единые поля материи и духа, что красоты целого складываются из каждого его фрагмента. Открытым сердцем видишь все живое, частью самого себя. Когда в желании суть познать в исток устремлено сознание, ты вспоминаешь, как материя рождалась и о главенстве духа, а с тем все более растворяется граница между небом и землею, а что осознанно тобой до тел, то проявляется и как структура. Настройся ныне на слой метакристаллов духа ради тебя. Это новый слой, что объединяет тонкие поля и поля материи, встает мостом между яро-бытием, и это умом легко понять. В ра-вибрациях пребывает лишь твердь, а тонкие поля уж вара. Прослойка метакристаллов разворачивается через метатела, что в себе явили новое состояние сознания, храня связь с Ра. Метакристаллы объединили в себе ток плазмы, ментала и качество сакральных металлов духа, платины и злата. В них врата между мирами распахиваются еще полнее и шире, проводя в пространство снов новые энергии и программы. Так продолжает проявляться единый выворот и обновление, даря всем воплощенным возможности преобразиться плавно. И мы благодарим за эти фокусировки и сонастройки, и продолжая укреплять связь между слоями материи и духа, в триаде дух, душа, тело и в сакральной триаде дом. Продолжаем совместить процессы всех выворотов, тарирования, укрепляя единую ось, единый остов и стержень духа. И также в этом слиянии настраиваемся и раскрываем глубже слой метакристаллов духа, еще более глубоко объединяющими разные вибрационные слои и служащими для проводок всех обновленных РНЛ-токов в плотные уровни материи. И продолжая далее работу, родные, мы принимаем послание рождественского чуда. Энергия Рождества волной спускается в твердыню, так поэтапно разворачивая новые структуры мира, что одевая тут же на Христов и далее уже на всех, спускаем каждому, кто готов, вбирает человек. Чудес любви немало спущено, любимая, ты же знаешь, но есть такие, что несут особо глубокое таинство. На Рождество спускаем дар небес, Христово чудо, запышет жаром заповедный лес, огни повсюду. В порталы сердца, принимая створки врат, раскрой. Уже спешит родная Гая содышать активнее с тобой. Так до телес через эфиры проводишь новые любя. Волной сияющей чистой кристаллизацию соведя. Рождественское чудо всем укажет, кто есть Бог, Ара. Направление укажешь, где счастье ждет любимое дитя. Что не за горами, за лесами, а вечно свято прямо тут, что ждет мига признания и светит ярко даже в мути. Когда вдруг осознав, что все внутри, отбросишь ложь, и в тот же миг появится покой, то чудом назовешь, и то в любом мгновенье средь любых житейских дел. Когда уходит сопротивление, дух проявляет, что хотел. Вставая в полный рост, дитя все обновляет в мире.
И вот уже структуры все иные, больше в них воздуха. Рождественское чудо сердцем принимай, свято ликуя, и продолжай славление жизни воспевать. Аллилуйя! И мы благодарим, родные, за послание этого рождественского чуда, что проявляется и раскрывается ярче в празднике Христова Рождества через каждое сердце, кто настроен с этими общими процессами и позволяет себе впустить этот новый свет, эту новую мудрость и любовь. И вспоминаем также и осознаем чувственно, что свет Христа – это свет осознанности, свет знания, свет истины, единства в любви. И когда он входит глубинно в сердце и озаряет интересное сознание, то наступает истинное чудо, загораются сердца, приходит прозрение и осознается, что все самое ценное, все, что мы искали, в сути было внутри нас самих. И потом воцаряется глубинный покой, радость и свобода от всех страстей мирских. И продолжая это через себя, далее принимаем и послание Христа. Приветствую тебя, родной, хоть приветствие и странно то, ибо будто говорю с самим собою, ведь в сердце мы одно, то будто руку протянуть из будущего в миг текущих снов, дабы сверить часы и обновить настройки для восхода. Ты празднуешь сей светлый праздник Рождества Христова, и в этом внимание направляешь на сакральный путь Христа. Узри полней теперь, это был также ты, этот путь был твой. На всех его этапах найди себя, свое отражение ради тя. Христовый путь – путь служения единому и высшей воле. В нем разносишь каждым шагом всем всему свет истины. Шаги Христа вышиты золотом духа на матриц полотне, а ключевые события описаны и заикорены через все слои. А что пронизено сияниями духа, то истина вне времени, а значит путь Христа как паттерн может быть проявлен в любой эпохе, в любом временном периоде сновидений. Явление Христа будто волна любви, что приходит вновь. И теперь эта волна любви раскрывается сейчас по-новому. Узри Христа вполне родной, не как конкретную персону, а как просветленное сознание любви, единства, что вне форм. И ныне оно проявляется вновь, влияя на единые поля снов. Снастройся на свет Христа внутри божественного сердца. Он приходит из глубины, проливаясь сквозь поля материи. Коль поля иные ныне, то истины любви и выражаются иначе, чтобы вызвать отклик у всех «я», проживающих рассудьбы. Быть Христом значит нести свет любви и истины для всех. И коли проходишь сей путь, ты продолжатель Христа Завета. Освобождаясь от привязок к образу, увидь за ними суть. И в этом слиянии с сутью сливаешься полнее с Духом Христа. И мы благодарим, родные, за послание, за все настройки и фокусировки, и настраиваясь с этими энергиями Рождества и нового рождения, раскрываем этот свет более глубоко, более мудро, более широко через себя и отражая новые возможности сознания дитя, его новые глубины связи сакральных с истоком. И в этом и сам Христос проявляется все более полно, многогранно, многомерно, опускаясь до самых плотных уровней и продолжая свое шествие и вхождение
глубины миры снов. И проявление этого прозрения, света истины, понимание сути жизни, который проявляется через многие души с открытыми сердцами, то и есть проявление нового пришествия Христа или иначе его нового рождения. И завершая медитацию, мы благодарим все божественные силы любви, все службы и силы всех богов, все силы построения Святого Аранео Духа, все космические аспекты. И благодарим и Нику, благодарим друг друга, укрепляя в этой любви и благодарности наше единство сотворческое и продолжая вести процесс единого преображения. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя великой любви. И до новых встреч, родные.